Франк, в первом матче крылья достаточно уверенно обыграли Томск. Как соперник изменился, на ваш взгляд, с тех пор? Поменялся тренер, поменялась ли как-то игра команды? И будет ли нам сложнее в этом поединке? Команда особо не поменялась с новыми игроками, их всего несколько. Но если я сравню качество Томска в игре против нас, когда они играли и сейчас, то они играют намного лучше. So it is visible. Это сразу видно. Another little. И очень значительно. So that means we can expect a very difficult game. То есть это означает то, что мы можем ожидать, что игра будет очень сложная. У Томит тоже есть один футболист, который вызван в сборную, но его заменит, скорее всего, Сорокин, который был у нас на просмотре. На ваш взгляд, будет ли у этого парня дополнительная мотивация и является ли потеря международного игрока для Томска такой же потерей, как для нас отсутствие футболистов, которые уедут? First of all, concerning Sorokin, I mean, if he has additional motivation, it's possible. Ну, по поводу Сорокина сначала. Если у него есть дополнительная мотивация, это вполне возможно. But that means that the games before he missed some motivation. Но я думаю, то, что в предыдущей игре он этой мотивации не имел. Because normally you expect from the players maximum motivation every game. Поскольку обычно ждешь от игроков максимальную мотивацию в каждой игре. On the other side, it is sure that missing internationals is, no excuse, but is of course a reason. Но с другой стороны, конечно, то, что не будет игроков сборных, это, конечно, не отговорка, но это причина. Because these players give us extra quality. Поскольку эти игроки привносят дополнительное качество. And give, of course, also the coach a bigger choice. Ну, естественно, дают тренеру больший выбор. But you have also injured players, so we miss, a lot of players for that game. But that's no excuse. It's still Krylia, and it's time for the others to show what they can do. Но, однако, у нас также есть игроки травмированные. Это, конечно, тоже не отговорка, но, тем не менее, это возможность другим игрокам показать, что они могут делать. But of course, it's possible that with injuries an international team will be changed a lot because we have to. Но вполне возможно то, что без игроков сборных и без тех, кто травмирован, команда будет несколько другая. Ну, никуда не денешься. Вы уже не раз показывали, что в отсутствии игроков сборных из-за травм команда модифицируется не только по именам, но и тактически. Готовите ли вы какие-то тактические сюрпризы для Томска? I hope so. Надеюсь. So I said it's no excuse. We still go to win. We know it's going to be very difficult, but it will be like that also with everybody. Все это не оправдание, конечно. Мы ожидаем выигрыша, мы будем все для этого делать. And if I change or if I want to surprise, it's for us. It's to bring our quality. Но если я хочу что-то поменять или как-то удивить, это только для того, чтобы поднять наше качество и чтобы показать наше качество. It's not to adapt to the opponent. Это не для того, чтобы приспособиться под противника. Ну и тот футболист в крыльях, который может иметь дополнительную мотивацию на игру, это Евгений Балякин, который выступал не только за крылья, но и за Томь. Он приступил к тренировкам. Насколько он готов уже выйти на поле? Или пока физическое состояние не то, чтобы он мог играть? I think he's when he's in the selection, and normally he is, if nothing happens, the two next trainings. Ну, я думаю, что он, в общем-то, в составе команды, которая едет, и если ничего не случится в течение 2 последующих тренировок. But of course, it's normal that he's not physically ready for a whole game. Конечно, он может играть, у него будет шанс поиграть, но, конечно, физически он еще всю игру играть не готов. So sometimes it's important that the player gives maximum for 15-20 minutes or more if necessary. Однако это очень важно, чтобы игрок за 15-20 минут показал максимум, если необходимо.